В доме скрипят полы. А как этого избежать? И какие причины появления скрипов? Первое. Деформация покрытия. Второе. Попадание мусорных крошек. Третье. Появление плесени и грибка. Четвертое. Изношенность подкладок. Причины могут быть разные. Чаще всего это укладка ламината, паркета, линолеума или других покрытий на непросохшую стяжку полов. Для просыхания стяжки требуется как минимум несколько недель. А также скрипы появляются из-за неправильной эксплуатации покрытия. Например, если проливать жидкость и не вытирать вовремя. А как избежать деформации по техническим причинам на этапе ремонта и строительства, рассказал в описании.